Не обижайся на себя, что дом всегда в пыли. Не обижайся на детей, что дом забыт детьми. Не обижайся и на то, что в этот дом вложил. Ведь сын уйдет к себе домой, а дочь уйдет к чужим. Во рту кусочек размягчив, кормила ты его. Любовь и душу от себя вложила ты в него. Стирала ты, кормила ты, не доверяв чужим. Но сын ушел к себе домой, а дочь ушла к чужим. И где же та опора, что в старости подстать? Седой, больной, ты им не нужен, зачем тебя ласкать? И оперевшись на костыль, ты станешь нелюбим. Ведь сын ушел к себе домой, а дочь ушла к чужим. Во рту кусочек размягчив, кормила ты его. Они не вспомнят о тебе, покушав сытно плов. Хоть ваш казан давным-давно стоит в углу сухим, ведь сын ушел к себе домой, а дочь ушла к чужим. У мужа деньги ты брала, не думав ни о чем. А сына деньги отложив, хранишь ты их тайком. И возвращаешь ты сполна опять же им самим. Хоть сын ушел к себе домой, а дочь ушла к чужим. Живи и радуйся сполна. Ведь жизнь еще идет. Сходи в театр с муженьком или куда в поход. Зови друзей к себе домой, чтоб только не тужить. Ведь сын ушел к себе домой, а дочь ушла к чужим. Не обижайся на себя, что дом всегда в пыли. Ведь дети отметут у вас все то, что наскребли. И ты, свекровка, хоть и мать, ты знаешь эту жизнь. Что сын уйдет к себе домой, а дочь уйдет к чужим. Если много, отложи. Если мало, дорожи. Не надейся на детей, ты хоть 10 народи. И ты помни об одном. Хоть он дряхлый, но вдвоем. Ведь сын ушел к себе домой, а дочь ушла к чужим.